Всем привет, меня зовут Храпач Максим, я из города Краснодар. На конференции в первый раз было очень много интересной, познавательной информации по интерьерам, по дизайну интерьера, по работе и так далее, так далее. Но было что-то новое, свежее, что хотелось, в принципе, услышать, и что я услышал, в частности, от наших друзей из Украины. Они очень порадовали своим интересным подходом к проектированию, методами, очень заинтересовало. Будем внедрять, продвигать, надеюсь, извлечь из этого практическую пользу с этой конференции. Всем спасибо.